Так, утро в разгаре, и в разгаре соседка. Вот, солнышко еще всходит там за окном. Ну что, перестала стучать-то? Стучит. Кого-то заколачивает. Меня, однако. Но все эти гвоздики точно не в мою сторону. Вот и так каждый день на протяжении уже почти 1,5 года. Это только то, что я замечала, а до этого я никогда не обращала на это внимания. Видите, как мощно. До этого я не обращала внимания, может быть, тоже стучала. Музыка прям. Что-то, короче, она разгорячилась. Прям долго и без конца. А мы с вами молитвочки продолжаем читать. Молитву задержания я вам не читала. Давайте-ка прочитаем сейчас молитву задержания. Милосердный Господи, Ты некогда устами служителя Моисея и Иисуса Навина задерживал целый день движение солнца и луны, доколе народ израильский мстил врагам своим. Молитва Елисея пророка некогда поразил сириян, задерживая их, и вновь исцелил их. Ты некогда вещал пророку Исаии: «Вот я возвращу назад на 10 ступень солнечную тень, которая прошла по ступеням Ахазовым. И возвратилось солнце на 10 ступеней, по ступеням, по которым оно сходило». Ты некогда устами пророка Иезекииля затворил бездны, останавливал реки, задерживал воды. И ты некогда постом и молитвою пророка твоего Даниила заграждал уста львов во рву. И ныне задержи и замедли до благовремения все замыслы вокруг стоящих мя. О моем перемещении, увольнении, смещении, изгнании, так и ныне разруши злые хотения и требования всех осуждающих мя. Загради уста и сердца всех клевещущих, злобствующих и рыкающих на мя, и всех хотящих, и хулящих, и унижающих мя. Так и ныне наведи духовную слепоту на глаза всех восстающих на мя, на врагов моих. Не ты ли вещал апостолу Павлу: говори и не умолкай, ибо я с тобою, и никто не сделает тебе зла. Смягчи сердца всех противоборствующих благу и достоинству Церкви Христовой. Поэтому да не умолкнут уста мои для обличения нечестивых и прославления праведных и всех дивных дел твоих. И да исполнится вся благая начинание наше и желание к вам, праведницы и молитвенницы Божией, наши дерзновенные предстатели, некогда силою своих молитв сдерживающие нашествие наплеменников, подход ненавидящих, разрушившие злые замыслы людей, заграждавшие уста львов, ныне обращаюсь я с молитвою моей и с моим прошением. И ты, преподобный великий Елий Египетский, некогда оградивший круги крестным знамением место поселения ученика своего, повелел ему вооружиться именем Господним и не бояться отныне демонских искушений. Огради дом мой, в коем я живу, в круге молитв твоих. Сохрани его от огненного запаления, воровского нападения и всякого зла и страхования. И ты, преподобный отче Поплий Сирийский, некогда свою непрестанную молитвою 10 дней демона державший неподвижным и не могущим идти ни днем, ни ночью, ныне окрест кельи моей и дома моего сего, удержи за оградой его вся сопротивные силы и всех хулящих имя Божие и презирающих мя. И ты, преподобная девственница Пиама, некогда силою молитвы остановившая движение шедших погубителей жителей той деревни, где жила, ныне приостанови все замыслы врагов моих, хотящих изгнать меня из града сего и погубить меня. Не допускай им приближаться к дому сему, останови их силой молитвы своей. Господи, судья вселенной, ты, которому неугодная всякая неправда, когда приидет к тебе молитва сия, пусть святая сила остановит их на том месте, где постигнет их. И ты, блаженный Лаврентий Калужский, моли Бога о мне, как имеющий дерзновение пред Господом предстательствовать о страждущих от козней дьявольских. Моли Бога о мне, да оградит Он меня от козней сатанинских.
И ты, преподобный Василий Печорский, соверши свои молитвы запрещения над нападающими на меня, и отжени все козни дьявольские от меня. И вы, все святые земли российской, развейте силою своих молитв обо мне все бесовские чары, все дьявольские замыслы и козни, досадите мне и погубите меня и достояние мое. И ты, великий и грозный стражи, архистратиже Михаиле, огненным мечом посекай все хотения врага рода человеческого и всех приспешников его, хотящих погубить имя. Стой, нерушимо, на страже дома моего сего, всех живущих в нем и всего достояния его. И ты, владычица, не напрасно именуемая нерушимой стеной, будет для всех враждующих против меня и замышляющих пакостное творите мне, воистину некая преградой и нерушимой стеной, ограждающей меня от всякого зла и тяжких обстояний. Время 10 часов утра. Вот, видите, время, как всегда, вот так вот показывает, когда я смотрю. Это вот почему я вам фотографирую, эту заставку ставлю. Потому что вот время, когда я смотрю, оно вот всегда вот так вот интересно получается. Послание от ангелов. Вот. Ну, пока стучало прекратилось. Но, думаю, ненадолго. Тяжелый случай.